Всем ассаляму алейкум. Сегодня в своем блоге я вам хочу показать горы и лошадей. Смотрите, какие большие красивые горы у нас здесь на Алтае. Это лошади в республике Алтай. Они чьи-то. Просто их на лето выпускают в горы пастись и траву кушать. Иногда они ходят мимо наших домов. Бывает очень красиво, когда табун лошадей пробегает мимо нашего дома. Их гонят хозяева далеко в горы пастись и кушать траву. Но эти лошадки чуть-чуть дикие. Они пугливые и не подпускают к себе никого. Я думаю, что их даже нельзя потрогать.